Здравствуйте, уважаемые читатели и зрители Якутского Саха-информационного агентства. Мы находимся в здании Илтумен. Сегодня председатель нашего парламента расскажет о самых ярких законодательных инициативах этого года, подведет итоги и расскажет, как поменяется жизнь всей республики, нашей с вами жизни якутян. Здравствуйте. Здравствуйте. Как прошел ваш год? Вообще, какие есть итоги у Илтумена в парламент? Ну, год, как всегда, насыщенный у Государственного собрания Илтумен. Мы, если говорить цифрами, то провели 7 пленарных заседаний, но при этом у нас этот отличительная черта этого года. 3 пленарных заседания проводил 6-й созыв, а 4 пленарных заседания, получается, провел уже новый 7-й созыв. Ну, а так, если в целом подводить итоги, это приняли 102 закона. Но это ни в коем случае слушатели не должны понимать, и телезрители не должны понимать, что это 102 новых закона. В основном, конечно, это же внесение изменений в действующее законодательство, 200 постановлений Государственного собрания Илтумен Республики, 2 парламентских слушания, 2 публичных слушания. У нас было 17 правительственных часов и 17 круглых столов. Давайте пройдемте в зал заседаний, в святая святых, и вы нам расскажете о самых, на ваш взгляд, ярких законодательных инициативах, которые повлияют, точно повлияют на жизнь всех якутян. Ну, давайте, пойдемте. В сентябре у нас состоялись выборы, и состав фактически поменялся. Вот скажите немножко про состав, пока мы идем. Пришла новая партия, партия «Новые люди». Партия «Единая Россия» укрепила свои позиции. У нее, если в прошлом созыве было 44 депутата из 70, то сейчас, получается, уже конституционное большинство повторили они. И у нас 55 депутатов, это единороссы. Коммунистическая партия Российской Федерации сдала позиции. У них, если было 7 народных депутатов, то сейчас у них 3 народных депутата. Справедливая Россия за правду тоже сдала свои позиции. Если у них было 6 народных депутатов, то сейчас, получается, тоже 3 народных депутата. ЛДПР, если у них в прошлом году, в прошлом созыве было 4 места, то сейчас получается 1. Марахин Борис Павлович только сам прошел. А вообще вот изменение состава, оно как-то влияет на работу парламента или нет? Ну, конечно, пришли новые люди с абсолютно новыми взглядами. А вообще, я вот не первый созыв работаю в Государственном собрании Илтумен. Первый год бывает достаточно сложно, потому что люди сюда приходят, они полны решимости воплотить все те обещания, которые они были даны перед избирателями. Они еще не полностью понимают суть парламентской работы, они еще не полностью взаимодействуют с органами исполнительной власти и думают, что с помощью принятия республиканских законов и нормативных актов можно существенно, вот коренным образом, радикально, буквально поменять там вектор социально-экономического развития. Но этот 7-й созыв меня немного удивил. Почему? Потому что у людей был более-менее такой уравновешенный подход. И они, которые новые депутаты, даже которые в первый раз избрались они, получается, не шашкой наголо, если говорить простым языком, а люди достаточно грамотные и достаточно политически подкованные, и которые таких вот крутых инициатив, которые, ну, просто-напросто некоторые бывали моменты, что аппарат просто удивлялся этим законодательным инициативам. Вот такого у нас в 7-м созыве не произошло. Это уже радует. Как правило, у нас были очень хорошие корпоративы, как у каждого коллектива, но второй год мы его не проводим по понятным причинам. В условиях проведения специальной военной операции орган государственной власти в лице Государственного собрания Илтумен второй год воздерживается от новогодних корпоративов. Но, тем не менее, мы 29 декабря будем проводить общую планерку для депутатов, работающих на постоянной основе, для сотрудников аппарата. У нас коллектив достаточно большой. И будем подводить основные итоги 2023 года, отмечать отличившихся. Будем поздравления от имени председателей комитетов, руководителей структурных подразделений, ну, как обычно принято в любом коллективе. И я думаю, что этого будет достаточно. Почему? Потому что сейчас время такое. И людям государевым, особенно государственным служащим, не до праздников должно быть сейчас. Мы должны разделять участь наших ребят, которые находятся в зоне специальной военной операции. Начинается работа, вот включается свет. А когда проходит заседание, как начинается работа? Вот немножко приоткройте тайну.
Ну, во-первых, перед тем, как пленарное заседание здесь начнется, конечно же, аппарат тут буквально за 10 дней, они начинают готовить организационные моменты, а, конечно, проекты законов и постановления, которые принимает Госсобрание, они задолго до этого прорабатываются, за полгода, за год, может быть. Некоторые за несколько месяцев. Это идет интенсивная подготовка сначала на докомитетского уровня, потому что экспертное сообщество должно принимать решения по ним в виде заключений. А потом, после этих рекомендаций, все это выводится на комитет. Комитет принимает рекомендации либо поддерживать данный проект закона, либо его отклонять, либо, ну, не поддерживать, да. А после того, как вся комитетская работа полностью завершена, проект закона или проект постановления, он прошел все эти этапы, только полностью подготовленный закон и на вопрос он выносится на пленарное заседание. Вот журналистов вас иногда интересует, почему у нас очень так, в какой-то степени, может быть, скучно проходит пленарное заседание. Но для того, чтобы увидеть дебаты, споры, разногласия депутатского корпуса, субъектов законодательной инициативы, нужно приходить на согласительные комиссии, нужно приходить на заседания комитета. Вон там бывают жаркие споры, жаркие дебаты. Я помню моменты даже, что чуть ли не до рукоприкладства иногда доходило в 5-м созыве, потому что мы так сильно отстаивали народные депутаты. И такое же сейчас наблюдается в 7-м созыве. И вот у меня требования как руководителя парламента, и вообще требования, это традиция нашего парламента, только подготовленный, отшлифованный, полностью готовый проект нормативно-правового акта, он должен рассматриваться на пленарном заседании. На пленарном заседании мы его должны, по сути, утверждать. А вся подготовительная работа делается до. С точки зрения организационной работы, тут, конечно, аппарат буквально за 10 дней, за 7 дней все это готовит. Во-первых, кворум насчитывается, сколько у нас народных депутатов присутствует, потому что у нас много иногородних депутатов, как они приедут, где размещаются, все это согласовывается. Бывают неожиданные моменты, когда наши депутаты, которые работают не на постоянной основе, уезжают в какие-то срочные командировки, больничные, мало ли что в жизни бывает, да, поэтому насчитывается кворум. Потом число докладчиков, как кто будет докладывать, кто будет представлять проекты законов и так далее, и так далее. Все это очень, конечно же, такие организационные моменты, которые требуют такой вот хорошей организационной работы. Ну, аппарат Государственного собрания, он очень опытный, костяк здесь сохраняется из созыва в созыв, и поэтому они прекрасно с этим справляются. Здесь вы видите таких простому обывателю, наверное, все должно быть как, ну, идет своим чередом, как будто так и должно быть. Но для того, чтобы шло этим своим чередом, за всем этим стоит большая организационная работа. И вот святая святых, зал, который мы в большей части видим в ваших прямых трансляциях, как они проходят заседания. Итак, Алексей Ильич, топ-5 законодательных инициатив, которые точно повлияют на жизнь якутян. Мы тот орган, который принимает закон о государственном бюджете. И то, что мы принимали в 2023 году, это еще в 2022 году, да, нам пришлось 4 вносить соответствующие изменения. Почему? Потому что я сразу скажу, что мы приняли закон о государственном бюджете с достаточно таким большим дефицитом. И этот дефицит мы восполняли в течение всего этого года. Должен отдать должное и главе республики, правительству республики, Министерству финансов республики за то, что они, в принципе, нашли те источники доходов, согласно которым расходная часть государственного бюджета республики, она наполнена. И все те обязательства, которые мы принимали как законодатели, они полностью будут реализованы в 2023 году. Хотел бы отметить большую инвестиционную часть 2023 года. Были какие-то опасения насчет того, что будет это ли выполнено, не будет выполнено. Почему? Потому что это связано с определенными процедурами, но сейчас по итогам года мы видим, что практически все те обязательства, которые мы принимали по строительству социальных объектов, они выполнены. По отрасли сельского хозяйства были большие дебаты, большие споры, потому что здесь большинство народных депутатов, которые представляют сельскую местность, глубоко убеждены, что по отрасли сельского хозяйства мы должны увеличивать расходную часть и меры государственной поддержки, потому что цены растут, цена дизтоплива растет. У нас сельхозтоваропроизводители, работая вообще в таких тяжелых объективных условиях Крайнего Севера,
И сегодня, сталкиваясь с повышением цен на запчасти, на сельскохозяйственную технику, на дизельное топливо, сталкиваются с очень большими проблемами. И меры государственной поддержки должны были быть увеличены. Мы в прошлом году, в 2023 год, стартовали с 14 миллиардов 200 миллионов рублей из государственного бюджета республики. В течение года нам его удалось довести до 15 с лишним миллиардов рублей. А в этом году, принимая бюджет 2024 года, мы практически уже стартуем с 15 миллиардов рублей. А с учетом федеральных денег это будет достаточно большая сумма, где-то 16, порядка ближе к 17 миллиардов. В течение корректировки, если у нас будут дополнительные доходы, с экономикой все в порядке будет, мы думаем, что будем еще увеличивать. Почему? Потому что, сами понимаете, сейчас литр дизельного топлива стоит уже 81 рубль, а меры государственной поддержки, допустим, по литру молока мы сейчас по инициативе главы республики подняли на 5 рублей до 65, и там заготовитель еще будет 10 давать, там где-то 75 получается. Мы даже раньше, если 1 к 1 было 2 года тому назад, то сейчас мы отстаем, тем не менее. И поэтому это в зоне пристального нашего внимания. О бюджете можно говорить много, долго. Это основной документ. Основной документ, над которым Госсобрание работает очень плотно. Хотел бы, конечно, выделить это экологический кодекс. У нас есть 7 республиканских законов, которые касаются экологической безопасности в нашей республике. Мы не единожды подходили к тому, чтобы все это кодифицировать, но, наконец-то, в этом году нам удалось его кодифицировать. И теперь у нас есть собственный экологический кодекс Республики Саха-Якутия. Чем это важно? Во-первых, кодекс, он подразумевает то, что он будет стоять как глыба и не будет меняться. То есть, соответственно, туда вносить соответствующие изменения, как простое законодательство, он процедурный, бывает сложнее. Во-вторых, для удобства применения правоприменителя. Потому что все это будет находиться в одном кодексе. Единые принципы, единая основа законодательства получается, единые требования. И, наконец, последнее, с точки зрения интересов самой республики и наших жителей, потому что экологическая составляющая – это наш безусловный приоритет. Не секрет в том, что к нам приходят недропользователи приходят за прибылью, все недропользователи, хотим мы этого или не хотим, они негативно воздействуют на нашу экологию, потому что они работают вдоль речек, в лесном массиве. Бывают такие моменты, что они работают на территориях традиционного проживания коренных малочисленных народов Севера. Бывают такие моменты, особо охраняемые природные территории затрагиваются, места обитания наших диких животных, где у них там компактного даже проживания коренных малочисленных народов Севера. Поэтому этот момент мы должны обязательно регулировать собственным законодательством. Один пример только приведу. Мы один из немногих субъектов, вернее, были единственные, сейчас за нами идут последователи, но пока еще не приняли, которые к недропользователям, которые приходят в нашу республику, применяют нормы этнологической экспертизы. Дополнительное требование для того, чтобы они перед тем, как начать разрабатывать это месторождение, и перед тем, как они подпишут лицензионное соглашение, они должны пройти обязательно эту процедуру. И мы специально на это обращали внимание. Пока у нас есть только один единственный пример в Нюрингринском районе, когда требования этнологической экспертизы нарушены. И с ними будет расторгнуто лицензионное соглашение. У нас бюджет. Это не мог не стать на первом месте. Экологический кодекс, который принят во благо, скажем, всей республики, который вообще регулирует отношения между недропользователями и республикой. Третий. Третье, они все важные, конечно, да, регулируют ту или иную сферу, но с учетом на будущее я все-таки бы отметил совершенно новый закон, закон о развитии местного производства. Глава республики об этом упоминал в своем послании, когда он оглашал его в конце 2022 года, обращаясь к Государственному собранию ЛТМН. Мы его в 2023 году приняли, инициатором выступило правительство, но прежде чем правительство к нам внесло, мы первоначальный вариант его очень доработали, потому что совместно с правительством и здесь буквально была создана рабочая группа под моим руководством. Мы проводили очень многие совещания по нему. Почему? Потому что это вообще первый опыт такой и на уровне субъектов Российской Федерации для того, чтобы мы создавали такие внутри республики зоны, территории, где у нас будет стимулироваться развитие местного производства.
У государства какие рычаги есть? Это, конечно же, налоговые преференции. То есть, если сначала должна быть определена территория, которые будут называться территорией развития местного производства, а это должны быть обозначены соответствующие критерии, и правительство республики, согласно этим критериям, должно отбирать те территории, где она будет оглашена. Второе, там на этой территории должны появиться резиденты. Резиденты, раз появляются, то они должны... Государство вообще по логике чем может помочь? Оно может помочь налогами, льготами. В этой части мы параллельно с принятием закона о местном производстве приняли изменения в закон о налоговой политике в части снижения налоговой составляющей для этих резидентов. Ну и там еще есть очень такая любопытная норма, когда с государственного бюджета Республики Саха-Якутия возможно субсидирование социальных выплат. А социальные выплаты в фонде заработной платы, они иногда занимают до 35, до 40% от начисленной заработной платы. И если это будет субсидироваться с государственного бюджета, очень будет снимать большую нагрузку на работодателей с этого резидента местного производства. Цель вообще этого закона, если я сейчас скажу, это стимулировать местное производство, будет и в области сельского хозяйства, перерабатывающей промышленности, будь это предоставление услуг и так далее, и так далее, и так далее. Говоря простым языком, это такие, можно сказать, районные территории опережающего развития. Это такие мини-торы. Да, мини-торы. И мы очень ждем, что первый тор у нас появится в Хангаласском улусе, последующем появится в Намском улусе, близлежащих. Сейчас уже Хангаласский улус начинает задумываться об этом и уже и свои инициативы вводить. И я вообще бы хотел сказать для муниципалитета, что они должны воспользоваться этим законом, потому что мы всегда говорим, поддержка местного товаропроизводителя, поддержка местного товаропроизводителя. Все эти десятилетия мы пытались разного рода единичными преференциями им помогать, предоставлением грантов, каких-то льготных кредитов. Мы им пытались помогать с помощью процедуры закупа товаров для наших социальных учреждений, ну, тоже те же школьные питания, те же питания для детских садов, чтобы они преимущественно закупали. Где-то получалось, а где-то не получалось. Но системного подхода как такового не было. И вот, наконец-то, с помощью этого закона, я надеюсь, что государство будет в тех точках, где сами товаропроизводители заинтересованы, и там, где муниципальная власть их поддерживает, государство будет давать им соответствующие большие преференции. И я думаю, что мы наконец-то найдем точки роста. Ну, прям прекрасная инициатива. Итак, Да. осталось 2. 4 место. Ну, мы не можем не упомянуть, конечно же, специальную военную операцию. К тем мерам, которые были приняты указом главы Республики Саха-Якутия, мы его законодательно оформляем. В этом году также были даны соответствующие льготы дополнительные участникам специальной военной операции. И членам их семей. И членам их семей. Это вы правильно подчеркнули, потому что в основном все эти меры социальной поддержки направлены на семьи наших военнослужащих. А они, военнослужащие, как таковые, получают соответствующую заработную плату, если это мы будем считать работой, но соответствующее денежное содержание с Министерства обороны Российской Федерации. А мы, все наше внимание как субъекты обращено с семьям. О них, я думаю, что слушатели прекрасно знают, и про них повторяться не будут, но мы сейчас это все законодательно оформили и этот список расширили. Следующее я бы хотел отметить, конечно же, помощь нашим семьям. Следующий год у нас годом семьи, президентом Российской Федерации объявлен, и нашим главой годом детства. И в рамках, можно сказать, даже у нас вообще в республике к семье очень большое пристальное внимание. Но в этом году мы приняли достаточно много нормативных актов, касающихся увеличения как и материнского капитала, как и выплат для детей, которые являются многодетными, так и для, допустим, вот такой вот пример, что рядового обывателя у нас, особенно в городах, где у нас школьных мест не хватает, да? Вот семья, вечная у нее проблема, как устроить ребенка в какую или иную школу. У нас школы забиты,
И нередко родители получают отказ. А для удобства семьи, допустим, чтобы старший брат или старшая сестра учится в этой школе, а вот подошел за ним следующий ребенок. И вот они обращаются в эту школу, и эта школа отказывает им по формальным причинам. У нас очень много обращений в Государственном собрании по таким вот рода вопросам. Мы законодательно оформили, что ребенок обладает преимущественным правом на предоставление образовательных услуг со стороны государственного муниципалитета в той школе, где у них учится старший брат и старшая сестра. Это правильное решение? Правильное решение. Я думаю, что с помощью этого закона у нас уже несколько откликов поступило, особенно по городу Якутску и по городам нашим, и по крупным районным центрам, подчеркну, которые с благодарностью писали, что эта норма начали работать у нас в республике. Я считаю, что это здорово, очень хорошие, нужные законы. У нас, конечно, очень много законов, которые касаются не только, что много, у нас принимали несколько нормативных актов по налоговой политике, мы принимали в Кодекс об административных правонарушениях, мы принимали такие важные моменты по социальной, мы принимали некоторые изменения в методике по сельскому хозяйству и так далее, но об этом, я думаю, что можно очень бесконечно рассказывать. В кратком итоге у нас бюджет на первом месте, это не может быть по-другому, однако разделилось, вы очень демократично поступили. Два экономических закона, касающиеся отношения с недропользователями и развития наших собственных производителей, и также два социальных, которые поддерживают семей участников СВО, а также всех семей, которые учатся и в школах, и в других образовательных учреждениях. Спасибо большое, с наступающим. Спасибо, с наступающим вас также.